Вытаскивают из будки. Будь здорова. Будь здорова. Из будки вытаскивают. Будь здорова. Чего? Батюшки ты мои. Как чихает алабай. Дуня. Что тебе в нос попало? Слюна, что ли? Дуня, стой. Что-то в нос ей попало. Дуняш, иди сюда. Стихалась, видать. Или волосина в нос попалась, она ее вытаскивала из будки. Смешно так. Надо получить, попробовала сначала немножко получить. Цветочки красивые, когда цветочки. Дуняша, иди ко мне сюда, Дуня, ко мне, на. Ну как мы быстро на слово на. Тебя Накой назвать надо было. Дуня! Иди сюда, оставь ее в покое. Дай, чихается. Так, на, Дуня. Аж со слюнями. Ну что случилось? Че в нос-то попало-то тебе? Смешно так чихает. И в одну ноздрю, видать, попало. Потому что с одной ноздрю она при... Да что ты, мой хороший. Будь здорова еще раз. Ну вот что мне тебе сделать? Я даже не знаю, что у тебя. Толстуша ты моя. Что-то у тебя аллергия на мамку. На мамку посмотрит. Что-то она Дуньку вытаскивала из будки. Что у нее? Ты видел, что ли, что там? Да нет. Потереть хочешь? Да. Левая ноздря. Она ее вытаскивала из будки. То ли волосина, то ли слюна попала. Не выпускай их, не надо. Папка пришел, спасает папка мою маленькую девоньку. Это что она? Она ее вытаскивала за шкирку из будки. Пусть отчихается. Ну Дунька, Дуня! Дунька зашла в будку, а это ее стала за шкирку вытаскивать. И вот зачихалась. Чего? Фу! Может, водички ей попить дать? Олег, не надо на задние лапы-то. Все, пошла играть. Давай, заводи. На собак не видишь, лезет. Сейчас я дам воды, нальешь ей побольше водички попить. Первый раз такое вижу. Как чихает алабай. Слюни вылетают. Так она и слюней из носа-то выталкивает, и пошла попить. Молодец, умница, попить. Сейчас я воды дам, Олег. Там в бетоне уже мало воды осталось на дне. Дунька такая лысая. Все, пошла пить. Что попало-то не то? Да я такая, может, волосина воткнулась. Потри, так, блин, как потереть-то? Посмотри во рту-то, может, во рту что? На этот, щека не оделась ей на зуб, ничего. Она ее из будки вытаскивает и зачихалась. Блять. И смешно ей. В ноздре посмотри, ничего нету. Может, в глотку волосина попала, так вдохнула. Так, Дуня, блин! Иди сюда, Дуня, ко мне. Иди ко мне сюда, Дуняша. Это помощница, она... Стой, у собаки.
Ну и у мужа стойка. Собака стоит. Может, волосина туда ей попала, она вдохнула и... Сверху еще луны круглой не хватает. И вот так. Когда морда поднята. Ты мой сладкий. Ты мой сладкий. Ну, видишь, ты и трешь нос еще больше, еще чихотить. Что не... Ну, а что сделать? Что-то, видишь, она левую ноздрю. Ну, волосина какая-то, видать, попала. Да, там наша зачесалась. Посмотрит на дуб и текать начинает. Может, переносицу ей потри между глаз где. Вот здесь вот что-нибудь может. Начала линять, да? У меня морда-то вон вся в мелких волосинах. Может, волосина мелкая какая попала в нос. Вон, смотри. Да я вижу. Будь здорова. Поспим сегодня. Ну, в носу-то ничего нету. Сейчас отопьется. Давай сажать надо. На. За шкирку бери и выводи. Видай, иди на место. Иди на место. Иди на место. Ну, шкирки-то нет уже. Ой, ты какая у меня стала лохматая. А что ты ей не стряхнул? Натер, а стряхнуть не стряхнул с головы. Все, Дуня ушла, чихание прошло. Это, видите, опять. Это вот после шашлыка у нее. Смотри, видишь, корка вот она. Да, вижу я. Здесь-то полысела еще просто. Да. Слушай, у нее здесь на хвосте какая-то корка. А может, вода вот эта, которую мы привозим с матери? Может, больше не будем тогда привозить? Я же привожу воду, которую... Веда. Слышишь? Они же пьют эту воду. Короче говоря, надо углем ее накормить сначала, попробовать, а потом, если что, опять аллерген. Сними ей с морды, Олег. Шерсть эту всю. Линять, что ли, начала? Точно, начала линять. Что у тебя глазик-то? В глазик, что ли, что попало? Она и глаз прищуривает. У нее что-то здесь щекочется ей. Носу-то что у тебя? Будь здорова. Дотронулась до носа.
Ну что я тебе сделаю? Вот такой наш хвостик красивый.